Ребят, возможно, сейчас я встречу своего кумира. Я, на самом деле, давно за ним уже следил. Я его, как бы... Ну, это мой кумир, понимаете? Вот, возможно, как бы... Я сейчас с ним лично увижусь, поздороваюсь. А вот, кстати, и он. Сейчас съемщик. Ой, здравствуйте. Здорово. Только что говорил, что вы мой кумир. А? Только что говорил, что вы мой кумир. Да? Вот видите, так вот мечты сбываются. Вот пришли в привоз окунь покушать. Купите, нормальный морской окунь. Бывают морские окуни вообще-то? Я просто не разбираюсь в птицах, понял? Я не знаю, ты будешь именно крылышки или наггетсы? Я, наверное, наггетсы, чтобы кости не выдирать. Да? Ну что вкуснее? Но эти без костей, с костями, но это не вкуснее будет. Кости всегда более Давай сочные. крылышки. Можно 12 крыльев, сладкий чили соус? Сколько крылышек? 12. А ты можешь два соуса выбрать. Типа, Да? еще какой-то. Да, два любые соуса можешь выбрать по степени остроты. Какой еще посоветуете? Ну такой, чтобы не сильно острый был. Средний острый. Средний. Средний острый есть баффало на основе винного уксуса, такой кисленький будет. Есть техас, пряный вкус со специями. Ну, давайте баффало. Баффало? Скажи мне, кто ты, я скажу тебе, кто твой друг. Я миллионер. Я твой друг. Бля, ебать ты долбоёб, хуй. Иди нахуй, кринжа опять навалил. Давай сейчас расчехли заметок еще эти свои записанные, как анекдоты, блядь. Ну у тебя, помнишь, что я анекдоты, у тебя в заметках какие? Скрываешь, да? Короче, смотрите, пишите комментарии за самый хороший комментарий. Ну и пишите, откуда вы, если вы находитесь в Москве. Из комментаторов, которые живут в Москве, чей комментарий мне понравится больше всего, мы проводим день вместе. То есть я, Рома и комментатор. И чикенбургер. И чикенбургер. Да. Короче, кто хочет провести день с ураганами и хоккагами, пишите комментарии. Я думаю, мне вилка нахуй не нужна. Зачем? Эта вилка мне нужна. Короче, смотришь, что взял Рома. Кока-колу. Так, это реклама, короче, Белт. Такие крылышки. I can't go outside about a hole. Hell no. Married to the money I propose. Always rep the gang, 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 gang. Ну что, ребят, вот я уже в аэропорту Шереметьево. Иду в терминал Б. Сегодня уже вылетаю в Ростов, в Межгану. У него будет нюха. Везу ему подарочки, но я вам уже показывал. Там мышка Logitech и клавиатура. Вот. Так что считайте, это такой влог ростовский получается. Посмотрим, что у нас получится из этого путешествия. Всем приятного просмотра. Ну что, ребят, взял в кофемании покушать. Апельсиновый сок такой в стекле. Нет, да, это стекло или пластик, не пойму, что пластик. Салатик, оливье, 2 котлеты куриные. Сейчас еще пельмени на подходе. И как вы думаете, вот сколько это стоит? А я вам скажу, сколько это стоит. То есть сколько стоит порция пельменей, 2 котлеты, салатик оливье и апельсиновый сок. 2200. Да, но я в аэропорту. Это тоже надо брать в расчет, но все равно очень дорого. Но мне здесь нравится, потому что здесь примерно всегда качество есть. То есть они не теряют свое качество, поэтому я здесь и ем постоянно. Ну, я обычно, когда в аэропорт приезжаю, тогда и ем. Ладно, все, я полетел. Все, ребят, прыгаем в самолет. Иду в трафик. Надеюсь, я долечу. Но если вы это увидите, я долетел. И обратно тоже. If I gave you my number, better hold that. Еще, ребят, вот я и выхожу на свободу. Я уже на ростовских улицах. Чисто. Прикольные навесики у них. Вот, походу, весь Ростов, деревья и поля, и стоянка. Но я уже вижу рекламу Макдональдса, видите, так что все не так плохо. Сейчас, короче, прыгаю в такси, еду в свой отель, сниму номер в отеле, где я буду жить.
Потом, значит, я еду в ресторан и сюрпризом для Миши, то есть Миша не знает, что я приехал. Я подъезжаю к ресторану, стою на улице, здесь он идет со своей девушкой и издалека видит меня и такой думает, чего, блин? Ну, короче, я подсниму его реакцию, посмотрим, как он отреагирует, он не знает, что я приехал. Все, ребят, сейчас поднимаемся в лифте, значит, в номерах. Мне так нравится, кстати, монограмма на этом лифте и то, что он светлый. Так, у меня 4-й этаж, как мне объяснили. Так, открываем. Опа. Так, вставляем карточку. Опа, вот такой вот у нас номерочек. Телевизорик. Так, это сразу сюда кидаем. Смотрим, что у нас за вид. Да уж. Ладно, в окно смотреть не будем. А это я, а это я, а это туалет. Ну, туалет достаточно, мне нравится, душевая большая. Инсталляция. Так, все, сейчас приехал. Иду в душ и потом еду к Мише, чтобы его так удивить. И он такой, «О!» вот так. Смотрите, кстати, что это такое? Safe water. Safe water? Сейчас я им сейфану воду. Сейчас я... Я 15 тысяч плачу за 3 ночи. Я буду использовать здесь все. Я вывезу отсюда каждый шампунь, каждую зубную щетку, каждую вешалку, которую я смогу забрать. Я все заберу здесь. Реально. Они пожалеют, что заселили меня. Все, ребят, я упаковал в нормальный такой более-менее пакет. Написал: от крутого Матвея, плоха Влада. С ДР. Я думаю, я нормально подписал. То, что Влад, это, короче, наш общий друг, который сейчас в Москве, а я-то тут. Поэтому я и написал такой пакетик общий. Поэтому сейчас залетаем. И, как я и говорил, для него это будет сюрприз. Ну вот, ребят, Миша уже идет сзади меня. Молодой человек, так нельзя поступать, как вы делаете. Да ты чё? Вот, подержите, пожалуйста, на секунду. Это как? А как ты здесь оказался? Подарочек. Когда ты прилетел? Ну, это так заранее. Вот. Ваша реакция на подарок. Я в шоке, что ты прилетел. Как вообще? Это Катя. Да, а как? Это Миш. А когда ты Ну прилетел? посмотри подарок. Это мы с Владом от нас. А где Влад? Влад? Он Вот не, это- Влад не выйдет, к сожалению, из угла. Ты хотел себе компьютер, правильно? Да, собираем потихоньку, да? Вот есть вот это, вот подписан этот пакет, можешь прочитать. Все, пойдем? Ну да, пойдемте. Ребят, сменили, короче, локацию. Сейчас мы сидим в кальянной Танж в Ростове. Здесь вот такой интерьерчик под старенький чуть-чуть. Видите, что столы пошарпанные. Михаил, что вы можете сказать в свое оправдание? Это нормальное место для Ростова-на-Дону. Ну вот, я подсниму. Там, видите, на пианино играют. И самое интересное, что звук живой. Даже в Москве такого не встретишь. В Москве есть, короче, Танж, туда не ходим. Все едем в Ростов и едем сюда. Что? Разошлись, он мне типа деньги постарался. Что вы снимаете? Я так и знала. Я так и знала. Где моя винишечка? Я тебя убью. Почему? Я еще думаю, какой Данил. Данил? Видите, какие неожиданные Мы вчера встречи с в ним Ростове? Миша и вот... Мы вчера с ним девушка разговаривали. Брат, с днем рождения тебя! Поздравляем всем селом! А свет включите теперь. Так, делаем рум-тур по хате. Вот такие, значит, у нас тут кухня. Это. Тут большая комната. То есть мы побываем на всех квартирах Ростова, так что не переживайте. Я покажу вам весь Ростов, ребятушки. Все. Ребят, я попал в какой-то наркоманский лифт, я еду в наркоманском лифте. Мы поднимаемся на 4-й этаж на какую-то тусовку ростовскую, за которую мы дали 1000 рублей. Мне кажется, это в Москве, мне кажется, это заварка какая-то должна быть сейчас, да? Да.
ребят, какой-то клубешник. Ребят, это не Москва. Ребят, я проснулся после клуба ночного. Вот он, Ростов. Светлый. Да, видок мне не очень, как вы видели еще и вчера. Но ничего. Сегодня мы сейчас пойдем пообедаем, потом гуляем и потом опять в клуб. Такая ростовская жизнь. Обычная, типичная ростовская жизнь. Вы сами это все понимаете. Вот такой здесь интерьерчик, смотрите. Такой колоритик ростовский. И чтобы вы понимали, уже все забронировано на вечер. Вы понимаете? То есть это настолько популярное место, что каждый день здесь в выходные все бронируют по полной. Так, нам уже принесли еду, вот такую рыбочку. Рыбец. Забыли пожарить. И вот так окрошечку привет. Хлебушек, винишечка. Не знаю, чем закончится сегодняшний день. Надеюсь, хорошим. Как я рыбец. Вкусно? Компотик нормальный. У меня весь рот в рыбе. Это будет до завтра. Вкусно? Ну вот, компотик хороший. Хоть мне окрошечку свою. Ребят, сейчас пробую настоящая донская. окрошечку. Давай пусть его насильница. А вы куда? Миш, подвинешь? И вот это. Неплохо, да? Донская окрошечка, так кисленько. Все, ребят, мы поели, теперь переехали в кальяну. Они издеваются надо мной. Я хочу спать, дневной сон. Они меня туда-сюда, как тряпку половую. Не, ну, ребят, ну, посмотрите. Гулять надо. Не, ну я не могу так реально. Мне хочется немножечко как бы уже остепениться. Сейчас идем в какое-то заведение очередное, я хрен знает. Уже устал, честно. Там будет много контента. Мы только покушали, он у меня уже спрашивает, где мы будем кушать дальше. Я не могу так, реально, я так не могу. Матвей просто спортсмен, ему много питаться надо. Вот, посмотрите. Это зима, январь. У нас там сейчас в Москве кайф. Ходишь вот так вот, там вот так. Здесь сухонько, спокойно. Ну, Мерседес, на котором мы ехали, он был максимально убитый. У него там чек двигателя. Я понял, куда меня привел Миша. Мы будем, походу, стрелять сейчас с этих кальянов. Вот такая пушечка у нас. Страшная. Это Ром. Кто там на тебя? Ребят, ну, успокойтесь немножечко. Че, кабаны? Да чё, кабаны, здорово. Здорово, йота бандиты. С вами Серега Гапстар. Сегодня мы будем взламывать GTA 5. Смотрите, мы сейчас идем в кальяны, и нам вынесли Калашников, который подписан самим Калашниковым. Вот его подпись. Так что, ребят, подписывайтесь на канал. Я думаю, этот влог будет хороший. Ребят, видите? Вот там конь. Если вы хотите как у коня, то подписывайтесь на Инстаграм, Телеграм, пишите комментарии, ставьте лайки и на канал подписывайтесь. И тогда у вас будет все пучком. Прям, ну как пучком? Да, пучком. Все, ребят, прилетел, говорю. Пришел в аэропорт, уже опаздываю, поэтому сейчас так снимать особо не буду. Быстренько прохожу. Все, ребят, самолет сел, я уже в Москве, погода, как всегда, не радует. Но я же не в Сочи живу. Всем спасибо за просмотр ростовского влога. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всех обнял, всех приподнял.